Сьогодні у нас прес-конференція з приводу ситуації, яка склалася під час зрозуміння в ситуації з тим, хто буде фінансувати залізничну лікарню на вшу Херсонську, та після вчорашнього мітингу протесту по представників медичного закладу та жителів власних районів, які, яких обслуговується залізнична лікарня. Сьогодні нам цю проблему проблему представлять три наших спікери. Це Наталі Валіна. Курченко, Кучеренко, Наталія Іванів Кучеренко, Олександр Володимирович Володимирович Базів та Анатолій Миколаївич Доніч це голова mm. головний лікар лікарні і голова профсоюзу цього медичного закладу. Тож, давайте то розпочнемо. А, будь ласка, представте всю проблему, яка, яка вона неї, як її зараз вирішують влада, так. <зв 'язок> Навірно, на що насміняє? Проблема или ситуация, мне очень интересно это, конечно, слово, я сразу хочу с этого слова, что ситуация на сегодняшний день ситуация. Это все называют это, ситуацию или проблема. Ситуация, это, наверное, неправильно называется. Дело в том, что, почему я это так говорю, потому что все, что происходит вокруг Державного Запада, Ветельковника на станции Хельсон, началось после Закона президента України, вот Тон Порошенко, я послідній лістику тут всього в одной строчке написано державні заклади, які були підпорядковані Міністерству інфраструктури упродовж року передать до комунальної власності. Ісполнителі, е, Кабінет міністрів та місцева влада. На цей період ми фінансували з Міністерства фінансів. Міністерство фінансів на цей період фінанси передає в Міністерство охорони здоров'я держави. І е, на цей період е, грошовий супровод йде з нами на місця в загальній медичній субвенції. Тобто ми не, не скинули просто комусь на голову. Просто так е, боси. У Нас е, е, на государство научіння, що раз повторяю, на сьогоднішній день государственне учрежі государство, нас з ділянки. отправила, в общем-то, выполнить указания президента, то есть передать в органы. И в течение года здесь написано, тут одной строчкой все понятно, и доложить И тут все и началось. Я вам хочу сказать, что сразу, сразу и город, и область сразу обратились в Министерство инфраструктуры, с просьбой и тем, и тем подать это учреждение. И город, и область, у меня есть копия этих документов. Получили разрешение, берите, берите. Но пришло еще разъяснение буквально через неделю, разъяснение в отдельном додатке, где написано берите безкуштовно, с державного, коммунальное но при одній умове целостным, майновым комплексом без мины целевого призначения. Вот тут-то уже и не очень все хотят это и брать. И все это затихло, несмотря на это все, что это было издано, деньги зашли сюда в медичные субвенции, и вот получила, между прочим, тоже и область медичная субвенция. Если кто-то помнит, в прошлом году, начало года, нам тоже эту субъекцию увидели. Она зашла больше, чем обычно на них. И как раз ровно на ту сумму, которую нам надо компенсировать. И, в общем-то, два месяца мы э, отстаивали или как это, ну, свои деньги. Наконец-то мы отстояли через митинги, блокирование э, мирской рады много-много это все и резонансно было, но все же в законе написано, мы вернулись до Министерства охраны здоровья, за вас зашли наши деньги, кто должен финансировать. Четко есть тот закон, министерство, первый зам министра охраны здоровья державы, Мороз фамилия, я извиняюсь, что имя отчество, я не помню, я на это все. І по пам'яті в кінці написано, що гроші зайшли в медичні субвенції, в тому числі і гроші, які повинні фінансувати відділкову лікарню станції Херсон, і фінансувати на весь рік повинна міська рада. Що вона і зробила? Проголосували вони на очередній сесії і нас взяли в мережу всець. И финансовали, ну, конечно, не так, как надо, но все равно финансовали. То есть мы были профинансованы до конца года. И там это, ну, их решение сессии строковое по 31 декабря. И все, так было написано. И за этот период, целый год, практически, не практически, а вообще, ни город, ни область, никаких попыток по поводу того, чтобы выполнять закон президента, ничего не делает. Я вот здесь переписка, вот, вот это вот все моя переписка, это которые я писал, вот одним обозначено, а другим, где я получал ответы с извещениями и все. Начиная с Министерства с инфраструктуры, Министерства финансов, Министерства экономики, Министерства здравоохранения, глав нас медицинский, мэр Каховки, потому что у меня еще и в Каховке больница есть тоже которая, ну, поликлиническое отделение, не больница, раньше была больница, два года назад, уже теперь три, было реорганизовано поликлиническое отделение, присоединено ко мне, мэр Новой Каховки, мэр э, Таврийска, мэр нашего города, э, губернатор, да, и, и вот это все переписка. Везде я пишу. Ну, я пишу, я понимаю, что ничего не делается, я не понимаю, я вижу, что ничего не делается вокруг больницы, чтобы выполнить указания президента. Я им ну, со своего позволения напоминаю, что уже прошло 3 месяца, уже прошло 5 месяцев, уже прошло 6 месяцев, уже прошло, ну, не 8 месяцев. То есть, исходно это я как посылал каждые 2-3 месяца, что ничего не делается. Ничего не делается по поводу того, чтобы выполнить указания президента, чтобы передать государственные учреждения в коммунальную власть. А это же не просто просто учреждение, это медицинское учреждение, которое оказывает помощь людям. Людям, вот, ну, жителям этого города оказывает помощь. И ничего не делается с целым учреждением. Мало того, что жителям оказывает помощь, еще и 320 человек работает здесь. За собой тянет ну, все то, что вы понимаете, что я говорю. Э -э ничего не делается и практически кое-где есть отписки, кое-где вообще не отвечали. Ну, тут вот все у меня есть. Все. Но начиная с сентября месяца, я уже первое письмо адресовал Яценику. Пишу, что э, шановный с Арсений Петрович администрация больницы и коллектив больницы обеспокоен судьбой учреждения государственного, потому что есть закон, ссылаясь вот это все, есть распоряжение волевое президента, вот оно написано, еще как надо написать, яснее, что был закон, но на сегодняшний день ничего не сделано. Есть единственное решение сессии, принять но строково, только временно, это временно, все, оно заканчивается 30, то есть через три месяца, и заклад государственный, не порядок, и финансования на 16 год нет просим помочь и разобраться в этой ситуации. Ну, письмо, наверное, пошло не ко мне, наверное, пошло в другое, то есть мне ответа не было. И начиная с сентября месяца я опять губернатор, я опять Ада, я опять мэр Херсона, я опять Меру Хрисона, я опять, наверное, Новой Каховки, потому что там тоже финансирование, я опять Министерство интеркультуры, Министерство здоровья, пишу всем опять письма. Эти же самые и такая же рассылка заканчивается, это проблема. Обратите внимание. Но, но, как вы видите в настоящее время, пока не очень обратили внимание. Или не подействовали на тех, кто должны были сделать вот это, что здесь прописано. Здесь четко прописано срочкой, кто должен это сделать. Кто должен сделать? Не сделано, ну и не сделано. Город Напрой сказал, что мы не возьмем, потому что нам не надо. Мы не знаем, что она должна делать, эта больница. Я ссылаюсь на что? Больница была в 1973 году, была построена здесь. Абсолютно новая больница. Чтобы оказывать помощь железнодорожникам и чтобы оказывать помощь приписному населению поселка Северного и поселка или поселок или село Степанов. Это ну, жители нашего города. Это все было договоренность, поэтому была тогда нашими... Это ну, была консолидация друг друга, и это все пришли к единому мнению, и было создано такое учреждение, где и обслуживали на протяжении 43 лет это население. Оно это все, в законе их было написано, это и депутаты города, депутаты области, министерство тогда путей сообщения, да. И обслуживали вот это население. Я говорю, что вам понятно, что этой больнице делает. Да то, что она делала 43 года. Чего надо выдумывать, какой-то там поработать, или что надо выдумывать, надо много. Или снова колесо. Но я пока не услышал на сегодняшний день. Заканчивается год. Город, я еще раз повторяю, наверное, уже повторяюсь, отказался совершенно смотреть в сторону этой больницы, потому что сказано, что она не нужна им, городу. У нас и так много больниц в городе, и еще одна не надо. Странно это, но я хочу сказать, что... 43 года надо было, когда не надо было ее финансировать, и теперь, когда финансировать, то уже не надо. Да, и, в принципе, больница, я вам скажу, может им и не надо, но она нужна людям, которые живут там, рядом и везде и тем железнодорожникам, и пенсионеры железнодорожники, члены семьи, которых мы все знаем с детства, которых мы проводим все, начиная от все у нас статистические на них карты, мы их наблюдаем поколениями этих людей, которых мы все знаем. Это людям надо, может именно не надо, ну, скорее всего, как вы видите, как они называют ситуация, наверное, не надо. Э -э -э Область. В частности Андрей Путилов, зная это учреждение, а вы многие были, вы видите, что это учреждение прилично выглядит в настоящее время, даже скажу, оно даже очень много конкурентоспособно любой больнице нашего города а в некоторых больницах даже и приблизительно условий для перебывания больных и нормальной работы сотрудников таких условий нет. Это благодаря спонсорской помощи, потому что ну, никто копеечки тут не потратит на это все. Это спонсоры и люди. Спонсоры мы нашли э, из-за рубежа, Голландии. У нас все кровати функциональные. Вы заходили, видели. У нас теперь вся постель есть. У нас не было постели. У нас тумбочки прикроватные. У нас предметы ухода за больными. Каталочки, подсовы. Ну все такое, как за рубежом. Да, оно было, но оно есть. Мы даже, мы даже, я вот, учитывая, что оно лишнее, я поделился ни одной больницы в городе нет, чтобы я с ними не поделился. И кроватями, и тумбочками да, поделился. Ни одной больницы в городе нет. Начиная областная, тропинка, водники, первый роддом, медсанчасть ХБК, или она сейчас называется Лучанского, со всеми поделился. Инфекционная больница, тупдиспансер, со всеми поделился. Я даже смог поделиться с ними. И странно слышать, что такое учреждение никому не надо. И Путилов, зная, что такая больница, как она будет выглядеть на сегодняшний день, ему, так как он в беседе со мной сказал, ему больно это видеть, чтобы это учреждение было уничтожено. И он волевое решение дает облраде, чтобы приняли в область, чтобы ну, не пропало учреждение. А с последующим уже определением туда, сюда, куда область, вы понимаете, тоже реформа еще больше у них и раньше их коснулась, если вы знаете. Да, вы знаете, обязательно знаете, реформа коснулась в первую очередь сельской медицины, это область, это районы, больницы, все. У них тоже не хватает денег, они очень сильно сокращают, и еще больница им тоже, ну как-то тоже не очень надо, и тоже финансов нет. Чего сокращает Денег не хватает. Денег не хватает. Но они договорились и нашли, и как раз вот благодаря тому, что... Э, вы, извините, не благодаря. К сожалению, что произошла такая ситуация э, с нашим э, ну, соседом, и теперь он уже как-то не очень сосед. У нас уже забор есть, это то, что произошло с Россией, с Крымом. У нас сейчас базируется э, Державный Прикордонный Региональный... Ну, э, региональный Державный да, Прикордонный... черноморское Региональное Управление. Да, да. да, да. Особо-Черноморское Региональное Управление, оно здесь у нас базуется. И они... Самое напряженное у них границу, это начиная от Мариуполя и аж до Николаева вот сюда, очень напряженная, очень ответственная, вот с Крымом всем, но у них нет медицинского учреждения. У них были медицинские учреждения, потому что они Крым, вот так у них проходило, осталось все в аннексированном Крыму, к сожалению. Они обратились и хотели говорить, вот как раз в точно мы принимаем э, сюда и вам отдаем, и, пожалуйста, создавайте госпиталь. У меня уже были представители, наверное, раз шесть 6 или 7 разных рангов, даже при контрольной службы. Они очень хотят иметь это учреждение ну, свои Но они говорят, ну, слова там прозвучали аренда. Аренда не может быть, э, э, потому что создавать учреждения, они хотят госпиталь, э, большой госпиталь создать. Ну, то есть, чтобы не было свободных мест, они где-то ходят около 300 колек, чтобы было. Они хотят даже э, учесть, что больница несет такие функции, они хотят, чтобы и оставить население, которое мы обслуживали при этом в госпитале, на какие-то там договорных, там, я знаю, каких-то обязательства. Они знают это, и экономисты знают, как это делать, чтобы это население, которое привыкло, с этими сотрудниками, которые работают, плюс еще спрашивал, может быть, да, дополнительно сотрудников туда, то есть всем людям предоставляют рабочие места, оставляют учреждения, даже его развивает и расширяет, потому что, говорят, в этот период у нас, ну, в общем, деньги есть. Тем более нет учреждения, и оно надо, у них тоже есть. И ветераны пограничных войск, у них есть тоже семьи, дети, жены, и они хотят, чтобы в свое оно как и было, как и должно быть. И они, я думаю, этого добьются, и это все будет. Поэтому э, военным решением, э, ну, скажу вот так, вот, Кутилова на сессии 23 декабря а, а, областной было принято э, решение щодо приема ну, целостного войного комплекса делковой лекарственной станции Херсон до э, областной рады. Ну, это только э, первый, первый этап, это первая ступень, это еще ну, только ну, бажание. Бажание проголосовали. Я почему говорю так, потому что вот это все, что они первая ступень, но она уже есть. Оно пойдет сейчас в кабинет министров, кабинет министров должен заседать, утвердить, и потом говорить с этим возвратить, что он не возражает, потом оно пойдет опять туда, чтобы создать комиссии по передаче совместные с пропозициями, которые здесь будут комиссии. Ну, то есть есть пути, которые передачи, это я знаю, но это не главный врач это делает. Это тут четко прописано, кому это делать, но это то есть э, время это в один день и быстро не делается. Но, по крайней мере, хотя бы первое, но вот решение, хотение или как вот это есть. Ну, вот это вот э, хотим или решение, ну, вы знаете, что оно не финансуется. Финансуется Запад, который передался полностью. На сегодняшний день, еще раз повторяю, мы никогда и сейчас, и никогда не выполняли функции областного учреждения медицинского, но абсолютно выполняли функции городского учреждения, и оно и население городское обслуживает. У вас, по я понимаю, что есть люди из Таврийска, из других районов, на вчера указывал в Таврийске есть У нас обслуживание населения было следующее. доница была новая, старая, старая даже каховка станция каховка называется, но она находится в тавриске Раньше была там больница три года назад решение Министерства инфраструктуры больница была реорганизована в мое поликлиническое отделение. И она называется Виделкова лекарная станция Херсон. Но население Таврийска, это залезничное местечко, но его финансирует От прошлої рік фінансували і кошти на, на збереження і фінансування тих людей, які надавали мешканцям та війська допомогу, фінансували з бюджету Олександр. Ні в коєм разі зміста. Тобто сейчас фінансується медицинське очередження, це раніше на кровах було, на і старалися побольше появлення, то сейчас на душу населення, которого.